маленькая карпатская деревушка, рядом с густым лесом, которому не видно конца и края. И жил в этой деревне маленький пятилетний мальчик Коля, и был у него единственный друг, волк по кличке Серый. Они родились, можно сказать, в один и тот же день. Местный пьяница-идиот Петр принес щенка на самые крестины Коле. Родители не посмели отказаться от подарка в такой день. Они взяли щенка, вручили Петру бутылочку, и все остались этим довольны. Конечно, тогда никто и подумать не мог, что щенок окажется волком. Время шло. Коля и Грей росли. Закадычные друзья, так называли их жители деревни. Где Коля, там и Грей, где Грей, там и мальчик, которого нужно искать. И вот однажды осенью случилась беда. На день рождения мамы Коли приехали родственники из города. Волка, конечно, посадили на цепь, и мальчик очень расстроился, потому что у него были совершенно другие планы на этот день. Родители, занятые с гостями, заметили исчезновение мальчика только во второй половине дня. Всю деревню обыскали, Колю никто не видел. И только один старый грибник, кажется, видел его утром под лесом, но я не уверен наверняка, так как его зрение уже не то. Родители искали его на окраине леса, но так и не нашли. Тем временем стемнело. Жители деревни начали собираться в доме мальчика. Кто-то пошутил, чтобы отцепить волка, пусть посмотрит, хотя это бесполезно, не собака все-таки. Волк, спущенный с цепи, бросился в сторону леса и исчез в зарослях карпатских трав. Люди разделились и отправились на поиски мальчика. Шел третий день после исчезновения Коли. Во дворе пустого дома лежал волк, обхватив себя руками, лежал измученный Коля, грязные обрывки одежды едва прикрывали маленькое, хрупкое, исцарапанное тело мальчика. Их увидел тот же самый пожилой грибник, который проходил мимо. Немедленно собралась вся деревня, была вызвана скорая помощь, и родителей нашли в лесу. Серый остался лежать посреди двора. Распухшая шея волка говорила о том, что, скорее всего, его укусила гадюка. В сторону леса тянулась тропа по влажной земле. Грей, уже умирающий из последних сил, вытащил своего друга к людям. Последнее, что он увидел, были люди в белых халатах и нога мальчика, распухшая от укуса. Волк попытался лизнуть ее, но силы покидали его. Он покинул этот мир счастливым, он знал, что его лучший друг будет жить. Люди были поражены человеческим поступком волка. Они плакали, вся деревня плакала. Грея похоронили на окраине деревни, рядом с большой сосной. Жители деревни воздвигли красивый памятник на месте захоронения волка.